Товарищи военных вооруженных сил Украины. К вам обращается Дембеля 95-й бригады ВДВ. Среди нас все дембеля. Но мы остаемся по приказу президента. Все прошли аэропорт, Дебальцева и другие горячие точки нашей страны. Ребята, не занимайтесь ерундой. Не надо поднимать панику среди вооруженных сил. Потому что вы оголите наши фланги, вы нас подставите. Давайте повоем еще, сколько надо, и все будет нормально. Хлопцы меня поддержат. По пару слов, ребята, пожалуйста, скажите. Мужики, вы же броня, а не фанера. Остаемся вместе. Будем дальше воевать. А что на гражданке своим товарищам, мужчинам сказать хотите? Да. На гражданке. Ребята, не надо включать генералов диванных войск. Покажите здесь, что вы мужики. Пользуя не надо показывать себя в кабаках там и на дискотеках, что вы там ничего себе пацаны там такие герои. Придите, покажите здесь. А то, как служить, так все больные. А как дома, так все герои. Покажите сюда, придите, покажите что. Не бойтесь. И все будет нормально. Покажите, что вы мужчины. И все. В преддверии 2 августа, дня ВДВ, хочу обратиться к тем, кто в свое время служил в срочку в крылатой пехоте и кто по состоянию здоровья ходим в строевые службы. И кто почему-то до сих пор прогревает мягкими частями тела диваны дома. Мужички, вы забыли, какую вы форму носите или носили в свое время. До войны вы все такие герои были, Фонтаны, бутылки. А что сейчас случилось? Или вы считаете, что это не ваша война? Или вы считаете, как говорите, мы не будем воевать за эту власть? Почему тут власть? Мы воюем за свою ваша. землю, потому что на нее пришел враг. И откуда бы он ни пришел, мы взяли бы в руки оружие. А если у вас очкова кобра воздушит, то смотрите, что 2 августа после войны вот эти ребята, которые в свое время даже... Не служили срочку ВДВ, но с честью и гордостью носят пельники, чтобы они не спросили с вас, где вы были, что вы делали. Ну как-то так. По поводу 17-й танковых, которые говорили, что год отслужили и хотят уже домой. Мы давали присягу и клятву не на год службы, а давали присягу и клятву защищать своих родных и близких, своих детей, любимых женщин свою землю. Мы на своей земле и клятву мы выполним. Все вместе. Плечо к плечу. Спасибо. Знаете, ребята, я вам скажу. Я коренной криворожанин и я не горжусь вами, потому что вы действительно поступили неправильно. Если стоишь, то стой до конца. Никто крем нас. А ну! Вообще броня, она должна быть броня. Если они мужики, то она броня, ну не фанера. Я сам тоже бывший танкист, я понимаю, что без танков блин, нам воевать как бы тяжело будет. Если они сдают позиции свои, значит они не танкисты, они вообще я не знаю кто. Блин. Мы своих никогда не бросаем и оставлять не будем. Мы за Украину. Теперь слава Украине, слава ВДВ! Слава Украине! Слава ВДВ!